Отличительной чертой нашего поколения было хорошо или очень хорошо учиться. И действительно, не ради диплома, к сожалению, как некоторые студенты ныне рассуждают, а чтобы получить специальность и быть хорошим специалистом своего дела. Большое место отводилось учебе. И действительно, вы, наверное, не помните, старожилы помнят, по улице Тәуелсіздік, раньше называлась улица Тарана, так вот, по улице Тәуелсіздік наискосок, где-то на перекрестке Чехова и Тәуелсіздік стоит старинное трехэтажное здание. Это педагогический институт государственный. На третьем этаже был единственный читальный зал, правда, большой читальный зал. На первом этаже библиотека. Так вот, мы с утра, тогда библиотека открывалась и читальный зал открывался с 8 утра, мы занимали очередь или занимали сразу места. И работали. Нам надо было проработать не только обязательную литературу по тем или иным темам любого предмета, но и дополнительную литературу, которую указывали. Там были и монографии, там были указаны журналы, газеты, другие источники. Когда мы уходили на обед на час, мы оставляли все эти журналы, газеты, монографии, мы уходили, но на наше место на 1 час приходили студенты, сидели и занимались. И данный читательский зал студенческий работал допоздна, до 9, а то и в 10 часу мы уходили. Большое место отводилось, конечно, воспитательной работе, воспитательному процессу. Я бы сказал, первое место. Был у нас в университете даже университет общественных профессий. Университет общественных профессий. Кого готовили? Вожатых готовили, чтобы мы могли летом, летом было у нас в Костанайской области немало, пионерских лагерей, там мы работали несколько сезонов, кто-то работал целое лето, кто-то 1 сезон, кто-то 2 сезона. Было сказано о том, что немало было пионерских лагерей, вожатые выезжали туда, это раз. А потом не все же дети могли выехать в пионерские лагеря. В городах, в городе у нас в Костанае оставались немало, детей, как мы тогда говорили, неорганизованных, с родителями. Но они оставались. Родители уходят на работу, а дети остаются самим собой. И мы здесь в городе организовывали городские площадки отдыха для детей. Но тогда мы не смотрели, брали и маленьких детей, с начальных классов, и повыше, и так далее. И там мы работали. Вечерами устраивали показ кинофильмов, небольшие беседы проводили, были привлечены жители этого небольшого микрорайона. Если конкретно, юбилейный магазин, вы знаете, за юбилейным магазином была небольшая площадка. И я тоже что оттуда, с пединститута проходил, и мне как-то было и приятно, и где-то и ностальгия. А я школу закончил в 1966 году. Так оказалось, тогда в Союзе СССР выпускников стало сразу на 2 раза больше. Почему? Потому что школу среднюю заканчивали с 11-летним обучением и с 10-летним обучением. Выехать у меня возможности не было. Слышу, приезжает Карагандинский медицинский институт, я подаю документ туда, сам живу в интернате, потому что 6 лет жил в интернате, невозможности не было по-другому. Сдаю благополучно, но мне говорят, вы по своей специальности не проходите. Я хотел стать хирургом, но, к сожалению, я, по баллам не проходил. В 1966 году был призван осенью в армию, спустя 3 года, в 1969 году летом демобилизовался, но последний год я усиленно готовился, чтобы поступить на исторический факультет. Каким образом? Я собрал всевозможные истории, начиная с 4 класса по 11, общеведение и так далее. И я начал штудировать все эти книги на русском языке.
Почему? Потому что я школу закончил, 11 лет учился я в казахской школе. И я к этому уже был готов. И мне надо было преодолеть вот этот языковый барьер, это одно, а потом надо было показать еще знания, да и как, потому что конкурс был очень большой. И мне повезло, я, значит, сдал очень хорошо, вот, и я поступил. И после окончания института меня оставили секретарем молодежной организации на правах райкома, как тогда говорили, комсомольская организация, раз, а с другой стороны, чтобы я вел семинарские занятия по истории. Сразу мне предложили 2 работы, не одну, а 2. Вот таким образом. И до сих пор, вот уже, начиная с 1974 года, до этого 5 лет я студент, и в этом году юбилейный 50-й учебный год я, благодаря моим коллегам, здоровью, полученному знанию, конечно, над собой надо работать постоянно, я продолжаю работать здесь, в Кустанайском региональном университете имени Ахмет Байтурсунова.